Откройте, пожалуйста, книгу Исаии, 40 главы. Исаия, 40 глава. Я буду читать с 27 по 31 стихи. Исаия, 40 глава, с 27 стиха и ниже. Как же говоришь ты, Иаков? Тут Иаков говорит, но возможно, что не только Иаков говорит такие вещи. Возможно, что вы тоже говорите то же самое. Разве ты, как говоришь ты, Иаков, и высказываешь, Израиль, путь мой закрыт от Господа, и дела мое забыто у Бога моего. Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, что вечный Господь, Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает. Разум его не исследим. 29 стих. Он дает утомленному силу, и изнемогшему дарует крепость. Утомляются и юноши, и ослабливают, и молодые люди падают. А надеющиеся на Господа обновляются в силе. Поднимут крылья, как орлы. Потекут и не устанут. Пойдут и не утомятся. Я хочу читать последний стих еще раз. А надеющийся на Господа, на английском языке это слово надеющийся на Господа можно так читать как ожидающего Господа. Ожидающий Господа, именно то же самое значение, но ожидающий Господа на Господа, это ожидающий Господа, ожидающий Его помощь, ожидающий Его укрепление. Надеющийся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Сегодня я буду проповедовать о обновлении силы. Обновление силы. Вы видите, нам всем необходимо обновляться в нашей силе время от времени. Мы говорили за эти 3-4 дня о том, что у Бога есть призвание на жизнь каждого человека. У вас есть шанс быть успешным здесь на земле. У вас есть шанс не просто быть успешным, но быть выдающимся личностью здесь на земле. Бог вас не создал, чтобы вы просто жили здесь и быть зрителями других успехов или успехов других людей. Бог вас не создал, чтобы вы только аплодировали чужим. Бог не создал вас, чтобы вы просто катались здесь по земле, блуждались и умереть, не зная для чего вы пришли сюда. Мы говорили о том, что если Бог создал вас, то до вашего создания, до вашего сотворения, у него было какое-то помыслы, какие-то конкретные задания, конкретные цели, чему Он вас создал. И Бог знал, что если вас не будет, кто-то будет страдать от этого. Он знал, что вы нужны для этой планеты в это время, для этого поколения. Поэтому Он создал вас и вложил в вас какие-то способности, какие-то качества, которые должны делать вас великим и могущественным здесь на земле. Поэтому это не воля Божья, чтобы мы страдали, мучились и жили безнадежно здесь на земле. Мы уже смотрели о том, что Библия говорит, только я, Бог говорит, только я знаю намерения, какие имею о вас. Намерения на благо, а не на зло. Чтобы дать вам будущность и надежду. Это значит, Бог заинтересован дать вам будущность и надежду. Это значит, Бог хочет вам дать что-то хорошее. Он говорит, намерение, которое Он имеет о вас, это только намерение благости. На благо, не на зло. Теперь посмотрите вашу жизнь. Вы увидели, что всю вашу жизнь не просто благами вы насытились. Вы насытились вашей жизни не только хорошими вещами, но ваша жизнь тоже полна плохих, очень много вещей. Может быть, даже плохих больше. Но неужели Бог создал вас только чтобы вы переживали в этих плохих вещах? Это не может быть. У него есть воля для вас, и воля его более совершенно лучше, чем то, где вы находитесь сейчас. И мы говорили о том, что вы можете раскрыть эту волю его для вас. То есть, мы говорили о том, что есть семя какое-то, которое Бог вложил в вас, и что если вы найдете эту семя, если вы найдете это призвание, если вы найдете это
дар, который Бог вложил в вас, этот талант, вы не должны жалеть, что вы жили здесь на земле. Потому что вы единственный такой во всем мире. Нет второго другого человека, как ты. Ты единственный такой. И Бог тебя создал уникальным, чтобы ты уникальным образом, своим образом был великим. Очень часто мы восхищаемся успехом других людей, потому что они смогли найти себя. Но на самом деле Бог создал тебя также, не лучше, чем их, и Бог вложил в тебя точно такую же вещь, посредством которой эти люди достигли успеха. Бог вложил в тебе тоже другое что-то, но только ты имеешь это, который должен тебя делать успешным. Именно поэтому в отпечатке, мы говорили об этом, что в отпечатке рук, что вы не найдете двое отпечатки рук одинаковые в мире. У вас вы единственный такой. Вы единственный такой, нет другого как вы. Аминь. А потом мы говорили о том, что есть вещи, которые могут препятствовать вас. Мы говорили о том, что когда вы начнете служить Богу, что дьявол будет стараться в прошлом удержать вас. И мы говорили, что Бог делает что-то новое. Поэтому давайте забудем прошлое. Библия говорит, что все старое прошло. Ныне все новое. Осознаете в вашей жизни, что как только вы пришли к Богу, что с этого момента, с этого мгновения, все стало новое. Все неудачи, даже все удачи, они прошли с прошлой жизни. Теперь же Бог начинает считать вашу жизнь с этого дня. Так что если вы не гордились вашей жизнью прошлое, вы можете сейчас начинать вместе с Иисусом Христом строить свою жизнь таким образом, чтобы вы начали гордиться вашей жизнью. Мы сказали, единственное, то, что может вам помешать в этом, это если вы будете держать связь с вашим прошлым. Так что отрубите себя от прошлого, поставьте себя вместе с Богом на острове. Но остров, где обитает благодать и изобилие Божие. Это не море прошлого. Прошлое прошло, поэтому она не должна вас вытягивать назад. Теперь мы хотим говорить о том, как обновляться в силе. Дело в том, что вы будете ходить с Богом, даже после того, как вы найдете свое призвание, после того, как вы найдете себя, у вас будет такая необходимость, время от времени, обновляться в силе. И вы должны знать, как обновляться в силе. Если вы делаете какие-то упражнения или деятельности, вы замечаете за собой, что иногда вы устаете. Потому что так Бог вас создал. В прошлое воскресенье мы говорили об этом, что именно ради этого Бог создал субботы, чтобы мы могли отдохнуть. Правда? И Бог хочет, чтобы мы научились обновляться в наших силах, чтобы мы никогда не регрессировали, чтобы мы никогда не уменьшались, но чтобы мы постоянно шли на возраст, чтобы мы всегда прогрессировали, чтобы мы всегда двигаться наверх и вперед. Мы сказали, я еще это вам напомню, что если вы еще не знаете ваше призвание, что есть две ключи к этому. Первое, надо начинать просить у Бога. Просите сначала на вашем языке, русском или украинском, а потом начните молиться в Духе Святом, на иных языках, возбуждая свой дух, потому что Дух Божий вложит что-то в ваш дух. А потом второе, то, что надо делать, мы сказали, вам надо начинать размышлять. Потому что когда Бог вложит что-то в ваш дух, надо, чтобы это пришло в ваш разум. И в процессе размышления и молитвы вы обнаружите, что конкретно Бог сказал вам о том, что вы должны делать, о том, к чему Он вас создал. Теперь Библия говорит о Израиле здесь, в этом местописании, которое мы читали. И он говорит, Израиль или Иаков, это то же самое, жалуется Богу и говорит, Господь, ты забил о моих делах. Ты забил обо мне, и я сейчас уже не смогал, я уже устал. Господь, ты ушел от меня. И почему это так? Это не потому, что Бог ушел от него. Это не потому, что Бог уже забил о его делах. Но дело в том, что время приходит, когда усталость приходит в жизнь человека. И была большая усталость на Израиле в это время. И бывает духовная усталость и физическая усталость тоже. И вы должны знать, когда вы устали. И если вы не знаете, когда вы устали, я вам дам ключ. Когда вы начнете жаловаться. Когда вы начнете
Когда вы поймете, поймаете себя, в смысле, что вы начнете чем-то недовольны. Начнете чувствовать, что вы устали духовно. Может быть, раньше вы могли ходить в церковь 5 раз подряд в неделю. Или 6 раз. Но потом, со временем, даже 2 раза ходить вам уже тяжело. Ну, я не знаю. Почему? Я не знаю почему, но я не хочется просто. Что происходит с вами? В это время вы должны сами уже суметь себя анализировать. Вы должны знать, что то, что происходит, это усталость в духовном мире. Может быть, вы могли читать много мест описания раньше. Может быть, раньше вы читали по 2 главы Библии. Или по 3 главы Библии. Каждый раз, каждый день. Может быть, вы молились по 2 часа каждый день. Или по час каждый день. Но теперь вам даже тяжело 15 минут молиться. Вам тяжело встать утром 6 часов или 4 часа чтобы молиться. Вам тяжело даже прочитать 1 главу Библии за день. И вы не знаете, что с вами происходит, вроде бы ничего не получается. Что это такое? Это называется духовная усталость. И это нормально. Видите, все могут уставать время от времени. И очень многие люди, когда они не знают, что с ними происходит, они начинают обвинять кого-то, второго и третьего. Они не знают, что это с ними что-то не в порядке. Им надо что-то сделать. Им надо обновляться в силе. Поэтому мы проповедуем сегодня о обновлении в силе. Поэтому если вы устали сегодня, готовьтесь обновляться. Если тяжести, вы видите, усталость происходит и приходит от, повседневных занятий и повседневных проблем, с которыми мы сталкиваемся. Вы видите, мы не живем присутствие Божьего все время. Вы это понимаете, правда? Вы понимаете, что мы не можем находиться в церкви здесь 24 часа в сутки. Вы также понимаете, что вы не можете молиться 24 часа в сутки. Вы также понимаете, что вы не можете читать Библию все время так. Поэтому вы также знаете, что вы ходите на работу, правда? А там все верующие. Вы общаетесь с неверующим миром. Вы разговариваете с неверующими. Вы сталкиваетесь и вы слушаете разные разговоры, которые не очень христианские. И если вы не будете осторожны, это все может оставить отпечатки на вашей жизни. И это все есть орудие дьявола, чтобы помешать вас и чтобы остановить вас, совершить, чему Бог вас призвал совершить. И вы начнете влиять и реагировать на эти вещи, если вы не будете осторожны. Есть некоторые из вас, может быть, вы бизнесмены, и вы знаете бизнесмены, они имеют коллеги бизнесмены, они христиане, и они продают вещи, обман очень много там идет. А вы христианин, вы не можете это все вынести, и вы уже старались делать все. Короче, очень грязный мир. Вы столкнулись с грязным миром. И вы можете это не замечать. Вы думаете, что я работаю нормально, я хожу в церковь нормально, но в себе вы начнете видеть, что почему-то я больше раздражаюсь. Почему-то я нервничаю. Почему-то я постоянно недоволен чем-то. Что со мной происходит? Может быть, церковь что-то уже не то, проповедь уже не то, прославление уже не то. Но вы не заметили, что именно тогда, когда вы были где-то, когда вы работали, когда вы общались с этим человеком, с этим неверующим, или с тем, когда вы были на работе или дома, именно тогда у вас уже запас масла закончился. И уже изнемог, уже усталость наступила вашему духу. Вы можете это не замечать. Когда сила Божья уходит от человека, это трудно заметить. Я вам дам пример. Вы знаете человека под именем Самсон в Библии. Много раз его враги пытались его поймать. И даже когда они его уже поймали, они его связали, он встает и он говорит: Господь, обнови мою силу. И он встает и развивает все цепи и идет и бьет все своих врагов. Но одновременно он жил во грехе. И я же вам сказал, что грехи также может быть средства, через которые усталость приходит на вашего духовного человека. Если вы будете жить в беззаконии, в грехе, это будет Давид, что вы будете нечувствительны в духе. И тяжесть такая просто наступит на вас. Угнетение, страшное угнетение в духе. И со всех сторон атаки будут идти на вас. И, атаки шли на Самсона. И однажды его поймали таким же образом, как и раньше поймали его. И Самсон сказал, когда его уже поймали, он говорит: я выйду. Он сказал: я выйду, и я обновлю силы. И я побью этих врагов. Он не знал, когда его поймали, они уже отрезали его волосы и так далее. Он думал, что все еще по-старому. Он думал, что его сила еще на месте.
Он говорит, сейчас я пойду, я побью их. Он даже не замечал, что сила Божья уже ушла от него. Он вышел, он пытался бить людей, ничего не получилось у него. Силы уже нет. То есть, когда сила Божья, присутствие Божье приходит в вашу жизнь, вы это знаете. Но когда она уходит, вы можете не замечать. Поэтому я проповедую эту проповедь, чтобы вы знали, как обновляться в силе. Потому что очень часто люди не замечают, что их покинула сила Божья и Божье присутствие. Но вы будете видеть признаки в вашей жизни, что я уже не такой выдержанный, что я уже больше нервничаю, я уже больше начинаю смотреть или увлекаться грехом, чем раньше. И моя активность Богу упала. И я уже больше начинаю жаловаться. Именно в этой ситуации находился Израиль, в 27 стихе. Поэтому Бог уже обращается к Израилю и уже отвечает Израилю, как ты говоришь, Иаков, и высказываешь, Израиль, путь мой закрыт от Господа. То есть они уже говорят, Господь, путь мой закрыт от тебя. Ты уже не приходишь ко мне, Господь, мы уже тебя не видим. И дела мои забиты у Бога моего. Что и все дела оружия, которые я делаю, Бог, это получается, что ты не замечаешь все мои оружия дела тебе. Может быть, некоторые из вас ходят в этом зале сегодня. И вы говорите, я даю десятину, я делаю то, я делаю другое. Но вроде бы Бог ничего не видит. Бог ничего не замечает. Мои оружия дела забиты у Бога. Неужели все я делаю неправильно? Библия говорит, не Бог виноват. А это у тебя наступило время усталости. Обновись силы. Аминь. Видите, какая я считаю, что это очень ясно сегодня. Какая бы у вас не было положение, какой бы у вас не было трудности в жизни, заметьте себе одно. Никогда не обвинят Бога. Не обвините Бога никогда не обвините Бога. Если у вас что-то не получается, если вы что-то неправильно делаете, или если что-то не получилось, как вы ожидали, прежде всего это не Бог виноват. Прежде всего вина идет с вашей стороны. Потому что Библия говорит, что Он неизменен навек. Он тот же самый вчера, сегодня, и вовек тот же самый будет. Он не изменяется. И Его милость пребывает вовек. Так что это не Он виноват, поэтому никогда не пытайтесь обвинять Бога. Если вы не знаете решение, что делать, если вы не знаете, откуда это идет, если вы не знаете, что делать, я вам сейчас скажу некоторые пункты, как обновляться в силе, и вы начнете лучше эти вещи делать, чтобы обновлять себя в силе. Давайте посмотрим, какими же способами мы можем обновляться в силе. Но до этого я хочу вам считать, что если это вы находитесь в этом положении, которое я только что говорил, давайте выясним этот вопрос. Кто-нибудь из вас знает, о чем я говорю? Положение усталости духа. Знакомо ли это кому-то из вас? Значит, Дух Святой делает что-то правильно. Если он говорит, что мы считали об этом. Потому что из-за этого, потому что многие люди не знали эти истины, они отходят от Бога. Из-за этого дьявол уловливает очень многих людей. Потому что они не знают, что с ними. И они думают, что хорошо, я пойду отдохну чуть-чуть, и я приду. И в это время дьявол просто им дает по голове все. И они уходят, уже больше не приходят. И многие есть другие, которые думают, что это значит, мне надо найти себе другую церковь, допустим. Они приходят в другую церковь, то же самое все. То есть вы должны знать, что это вам надо обновляться в силе. И Библия говорит, если вы, действительно, я хочу вам сказать это, если вы находитесь в таком положении, или если вы когда-то находились в таком положении, послушайте, что Бог говорит Израилю. И что Бог говорит вам в 28 стихе. Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает? Разум его не исследим. Бог не изнемогается, не утомляется, его разум не исследим, и он силен. Он способен. Он достаточно могущественный, чтобы укрепить тебя. Он не изнемогает, он не утомляется, поэтому у тебя есть источник, к кому можно обращаться. Видите, если ты будешь полагаться на меня, допустим, что я устал в духе или в вере,
знал, что пастор всегда в духе, я буду полагаться на него. Когда всякий раз, когда я устану, я пойду к нему. Однажды я тоже устану. И мы с тобой оба будем устали. Кто тогда нам поможет? Поэтому лучше, чтобы я не устал из-за твоей усталости. А чтобы, когда ты устанешь, чтобы ты мог обращаться к нему. Когда я устану, чтобы я мог обращаться к нему. И мы тогда все будем всегда в силе. То есть не делай человеком своим средством укрепления. Не делай человеком своего средства упования или обновления в силе. Всегда знай, что есть один, кто не изнемогается. Только есть один, кто не устает. Только есть один, кто не утомляется. Это твой Бог, который спас тебя. Ты можешь обращаться к нему в любое время. Он не изнемогает, и он не ограничен в разуме. Он знает, видите, Библия говорит, что его разум не исследуем. Вы видите, есть некоторые из вас, которые имеют разные вопросы или разные проблемы. И вы приходите к лидеру домашних групп, вы приходите к кому-то другому, говорите, что никто мне не может ответить. Никто мне не может найти ответы на мои решения. И вы начинаете жаловаться так. Это все происходит от того, что вы устали духовно. Но видите, если бы вы знали, что делать, вы бы обратились к тому, у кого разум не исследуем. Потому что действительно, может быть, вы обращали ко всем людям. И никто вас не может ответить, потому что у нас все разумы ограничены. Но у него лучше разум. У него разум не ограниченный. Какой бы у вас ни был вопрос или проблемы в физическом мире, или в умственном мире, в каком смысле бы у вас ни были проблемы, знайте, что у вас есть Господь, который не изнемогается и не утомляется. И которому разум не исследуем. У вас есть, он с вами всегда. Он всегда ждет, чтобы вы пришли. И давайте посмотрим, что он сделает для вас. Он, 29 стих, он дает утомленному силу и изнемогшему дарует крепость. Вы устали? Есть тот, кто даст вам силу. Может быть, вы изнемогали. Есть тот, кто даст вам крепость. Поэтому веселитесь сегодня, братья и сестры. Потому что, какая бы ни была ваши горе, какие бы ни были ваши проблемы, вы уже сказали, что уже в этом мире вообще мне уже все, я, наверное, уже покончу с жизнью самоубийством. Это значит, вы устали. Но слава Богу, что есть тот, аллилуйя, который дает силу изнемогшему. Есть тот, слава Богу, который дает крепость. Устали. Может быть, вы уже молитесь за какую-то нужду в вашей жизни. Может быть, вы муж и жена, и у вас нет ребенка, или чего-то подобного. Или вы молитесь за квартиру. И вы уже молитесь, сколько мы уже молимся, Господь. И ничего не получается. Ну, что поделать? Мы другое будем делать. Библия говорит, у вас есть кто-то, Господь Бог неба и земли, который дает утомленному силу. Утомленному он дает силу. Поэтому обновите в силе, дорогие мои. Если вы утомленные, вы кандидат для его силы. Он даст вам эту силу, которая вам необходима, чтобы выжить в самое трудное время. И он прославит вас. И он благословит вас. И вы увидите разницу. Что действительно выгодно надеяться на него. Так что не бросайте делать того, что вы делали. Не бросайте поклоняться. Не бросайте благодарить. Не перестаньте служить, как вы служили до этого. И не начните смотреть на людей. Не начните жаловаться на людей. Просто пускай ваши взоры будут устремлены на него крепко. Вы знаете, что в свое время это он дает силу изнемогавшему, и он даст вам эту силу. И вы увидите, что изменение придет в ваши обстоятельства во имя Иисуса Христа. Аминь. И поэтому, знаете, если вы ходите в вашем призвании, будут такие моменты, когда усталость придет. И вы должны знать, как выкрутиться с этой ситуации. Знаете, если вы сами помазаны, допустим, хирург или гений, если вы гений, Бог вас дал знание гения, чтобы вы сделали открытия великие. Вы видите, на дороге где-то наступит усталость. А те у вас талант есть, а те у вас мозг есть. Но если вы бросаете, если вы бросите это дело на половину дороги, весь мир не услышит о вашей гениальности.
Никто не услышит о ваших хирургических способностях, потому что вы уже бросили, и вы не успели делать те открытия, которые могли для вас делать известны. Вы видите, я не сомневаюсь, что я, наверное, человек, который должен здесь стоять, проповедовать вам сегодня. Я знаю, что были лучшие мои люди, кого Бог призвал раньше, но которые не дошли куда, почему-то. Я просто не думал, что не было лучше меня, поэтому Бог меня призвал сюда. Но я думал, что есть некоторые, и всегда это есть в жизни, которые призваны Богом, помазаны Богом, но из-за какие-то временные трудности они бросили их призвание, они устали. И они не могли видеть положение усталости. И они, ладно, я пойду работать по специальности. И теряли Божье призвание, Божье помазание на их жизни. Почему я это все говорю? Я это говорю, потому что слишком большое испытание. Из-за времени трудностей, из-за времени обстоятельства, из-за времени давления, слишком много людей теряют их призвание. Мы говорили о призвании в четверге, о том, что Бог имеет что-то, которое Он вложил в вас, который должен делать вас великим. Но на дороге к этому величеству, если усталость приходит, и это нормальная вещь, чтобы усталость пришла. Если вы не будете крепко стоять на колене, на ногах, вы можете быть сбитым, и вы никогда уже в жизни не достигнете, к чему Бог вас призвал. Я знаю, но только что мы говорили недавно, я даже не знал, но есть один брат в нашей церкви, Бог его, он сам свидетельствовал об этом, призвал и учиться в библейскую школу, Иисус Навин, нашу библейскую школу. И он поступил. И он молился, Господь, если ты меня призвал учиться в школе, то дай мне деньги, чтобы я мог оплатить за школу. Это только $3 в месяц и жить. И когда мы уже начали учебу, он пришел ко мне, он был таким радостным. Он говорил, о, Господь, я получил такое откровение от Бога. Это Бог мне сказал, и я благодарю Бога, и так далее, и так далее. Первую неделю он ходил, а потом вторую неделю я перестал его видеть. Что с этим человеком случилось? Я даже не знал. И только подошел ко мне и сказал, этот брат перестал ходить в школу, потому что у него не было денег платить за учебу. А он говорит всем, что Бог его призвал туда. Видите, это есть время испытания, это было время усталого его веры. Он не мог понять. И он даже в церковь перестал ходить, потому что ему стыдно, что у него нет денег платить за учебу. Но что тебе необходимо делать, если ты окажешься в таком положении? Это не время бросать. Это не время покидать свое призвание. Потому что это брат призван. Даже люди его видели, как миссионера в видении было, когда он ехал в другую страну. Но из-за маленькой трудности, из-за маленькой усталости, которая наступила в духе, он бросает и церковь, и близкую, он бросает все его будущее. Видите, это так необходимо. Чтобы мы знали, что нам делать, когда наступает усталость. Чтобы мы всегда знали, что какая бы ни была обстоятельства, что есть Бог, который дает утомленному силу. И который дает изнемогавшему крепость. Поэтому, какое бы у вас ни было положение, знайте, что есть Бог, который даст вам силу. Есть Бог, который даст вам крепость. Верите и выйдите из этого положения во имя Иисуса. То, что мне очень удивительно для меня в том, что если бы этот брат молился, или даже если бы он сказал студентам, нашлись бы люди, даже в той же школе, которые заплатили бы за него $3 в месяц. Даже я бы заплатил за него. И видите, а человек не ушел и потерялся. Ну, жалко. Эта история не должна повториться с вами. И вы понимаете, конечно, что если человек теряет свое призвание, он ничего уже другое не может делать здесь на земле, чтобы он был счастливым. Я знаю людей, которые призваны проповедовать. Но из-за испытания и пустыни придут в жизнь всех, любого. Правда? Из-за таких испытаний и пустыни и трудностей, они говорили, не лучше уже заработать деньги, чем это делать. Они заработают деньги, но счастья нет. Поэтому вам надо знать, что вы ходите в вашем призвании, и что какое бы усталость и испытание бы не пришло, вы будете знать, как выйти из него во имя Иисуса Христа. Давайте будем быстро смотреть 3 способа, как выйти, как обновляться в силе.
Через первый говорит, а надеющийся на Господа обновляется в силе. Поднимут крылья, как орлы. Потекут и не устанут. Пойдут и не утомятся. До этого Библия говорит, что даже юноши, обычно мы знаем, что юноши это крепкие ребята, правда? Даже юноши ослабевают. Поэтому если каким бы вы ни были крепкие, может быть такое время все равно наступит. Поэтому вы нуждаетесь в этой проповеди. Аминь. Первый способ, что вам надо делать, первая вещь, что вам надо делать, когда вы начнете видеть себя, что вы устали, тяжело уже служить Богу, вам ничего не получается на работе, но, может быть, с бизнесом не ладится ничего, что вам надо делать? Это не время суетиться еще больше. Это не время бегать сюда с миром этим. Это не время общаться с вашими неверующими коллегами. Это время уединиться с Богом. Первое, что вам надо делать. Время усталости есть время уединения. Используйте время усталости, чтобы уединяться. И используйте время усталости, чтобы уединяться. Когда вы сами слабые в духе, когда вы даже физически сами слабые, это значит, именно тогда ваше топливо заканчивается. И чтобы заправиться, надо только у него. Если вы чувствуете и видите все эти признаки в вашей жизни, знайте, что что-то в духовном мире старается сказать вам Господь. И это то же самое, что люди, когда вы больные, да, вы чувствуете боли или симптомы какие-то, да, есть. Очень многие люди думают, что болезни это обязательно плохо. Я не считаю, что болезни плохо всегда. Видите, болезни и боли, которые мы чувствуем в теле, это хорошо для нас. Это полезно. Почему полезно, чтобы мы чувствовали боли и симптомы? Потому что симптомы и боли, которые мы чувствуем, это подсказка нам, что что-то вышло из строя в нашем организме. Если бы ты не почувствуешь этот боль, ты не будешь знать, что что-то уже не в порядке с тобой. Но когда ты чувствуешь боль, или когда симптом появился, тогда ты знаешь, что да, я не здоров. Тогда ты бегаешь к врачу. Правда? Вы бегите к врачу и так далее. Что это в духовном мире? Когда вы видите эти признаки усталости в духе, вы бегите не только к врачу на поликлинике, но вы побежите к небесному врачу. Уединитесь с ним. Это значит уединиться в молитве. Это значит больше начните молиться. Давайте откроем, пожалуйста, Евангелие от Матфея. Евангелие от Матфея, 13 главу. Евангелие от Матфея, 13. 21 по 23 стихи. 21 по 23 стихи. А евших было около 5000 человек, кроме женщин и детей. И тот час понудил Иисус учеников своих войти в лодку и отправиться прежде его на другую сторону, пока он отпустит народ. И отпустив народ, он зашел на гору помолиться наедине. И вечером оставался там один. Теперь это, вы знаете, событие, которое только что было, Иисус только что напоил 5000 человек. Это был Иисус и 12 учеников. 13 человек раздавали хлеба. Сколько? 5000 человек. Это, как вы думаете, большая куска работа. Но до этого дня Иисус 3 дня подряд, если вы будете читать все Евангелия, что он делал накануне этого события, 3 дня подряд работал. Не имея время, люди приходили к нему исцеляться и так далее. То есть, он 3 дня до этого подряд работал. И притом, вы видите, что он сказал, что люди уже следуют за нами. Если вы будете читать до этого, он говорит, люди уже 3-й день, люди следуют за нами голодные. Он говорит о другом месте. Что эти люди следуют за нами голодные уже 3-й день. И ученики говорили, что отпусти их. Но он говорит, что нет, дайте им есть. Аминь. То есть уже 3-й день Иисус трудится, он работал. Но после того, как он говорит, не только народ устал, но он сам устал. И он не обманывает себя. Hello? Я говорю, Иисус не обманывал себя. Он не говорит, я такой духовный, я такой большой, поэтому я не устаю. Он не говорит, нельзя вставать, я только герой, я буду только двигаться вперед. Нет. Он сказал, что народ устал, поэтому дал им что-то есть и распускал их. А потом он сам пошел. Обновлялся в силе.
через молитву. Я вам скажу, если вы будете читать другие места Писания, каждый раз после того, как Евангелие от Луки особенно, если вы будете читать и исследовать внимательно, каждый раз после того, как Иисус делает какие-то великие чудеса, после того, как Иисус делает что-то очень как здесь, допустим, он после каких-то особенных чудеса, он всегда уходит в пустынное место, чтобы обитать. Почему? Потому что на эти чудеса все надо силы. И он вынес много силы. Он износил себя во многом. Чтобы служить людям дальше на следующий день, что ему надо было делать? Если он не пойдет обновляться в силе, он пойдет и будет только говорить, и ничего не произойдет. А Иисус не может себя составить в таком положении. Поэтому, чтобы иметь силы, чтобы служить на следующий день, он уходит и обновляет свою силу через молитву, через общение с Отцом. Поэтому, когда у вас наступают такие трудные времена в вашей жизни, и когда вы замечаете, что что-то не ладится, я вам скажу, алло, что в такие времена это самое трудное время молиться. Потому что твоя плоть будет противиться до и до. Ваша плоть будет сказать, не ошибся. Но это то, что я говорю сейчас, я не говорю вашей плоти, эту истину. Я говорю эту истину вашему духу. Я хочу, чтобы вы знали, что когда усталость, и когда это положение найдется, и когда ваша плоть будет говорить, что тебе что, молитва, ты молишься, Бог отвечает, сколько ты уже молился. Я хочу, чтобы ваш дух, и чтобы из вашего духа вышла эта истина. Чтобы вы могли сказать, нет, я буду проявлять это усилие, я обновлю силы во имя Иисуса. А когда сначала я это не понимал, таких служений, именно после таких служений, у меня больше искушения идут. Почему это так? После того, как Бог только что тебя употреблял в чем-то, и у вас то же самое. Заметили себе, что когда Бог вас использовал, может быть, прославление чудесно, может быть, слово чудесно, может быть, домашней группе, после того, как Бог вас использовал и проявил свою силу через вас, именно после этого у вас больше искушения, больше нападки дьявола. И я не понял это, я всегда мучил, это меня всегда мучило. А потом Бог мне просто проявил по Библии и сказал, видишь, все время, когда ты тратишь больше силы, очень многие обычно, особенно проповедники, почему многие проповедники очень устают и умирают и так далее, потому что, особенно после того, как мы уже тратили много энергии, мы не замечаем, мы думаем, что это уже время отдыха. Видите, что Иисус только что наполнил, закормил 5000 человек, вроде он уже устал, правда? И он устал. Обычно в человеческом понимании, после усталости, что необходимо делать? Надо отдохнуть. И это то, что я тоже делал. Когда я, до события, я молюсь, я пущусь, но после собрания, я иду отдыхаю. Но это человеческом понимании, это не Божье понимание. Именно после того, как ты уже истратил много энергии, именно после того, как ты уже служил людям, именно после этого тебе надо еще больше молиться. То есть Иисус не пошел отдохнуть и спать. Он именно тогда пошел на ночную молитву. Есть многие из вас, вы приходите на собрание так, вы чувствуете помазание, хорошо, все. А потом вы приходите домой, как будто вас не было на собрании в этот день. Такие искушения пошли, и вы уже начали ругаться, нервничать и так далее. Откуда это, почему это происходит? Потому что вы должны были прийти домой и уединяться еще больше с Богом. Говорит, Господь, я благодарю Тебя, общаться с Ним. А многие из вас вместо, чтобы это делать, вы включаете телевизор, и бац, фотография идет. И все помазания, которые вы получили в церкви, уже все ушло. Поэтому после особых благословений, вам надо что делать? Найти время с Богом. Окей, через молитву, это первое, что мы можем делать, чтобы обновляться в силе. Второе, что мы можем делать, чтобы, как вы можете обновлять свою силу, второй способ, это через слово. Вы можете обновлять себе и свою силу, когда вы пребываете в слове. Очень часто вы даже не чувствуете, что вы можете молиться. Тогда просто откройте слово и обновляйте просто свой разум. Просто обновляйте свой внутренний человек. Библия говорит, что, давайте откроем 118 Псалом. 118 и стих, 105 стих. 118 Псалом и 105 стих. Слово Твое светильник ноге моей и свет стезе моей. Видите, обычно во время усталости все как бы оттемнено. Алло? Как какой
туман какой-то, как темнота какая-то наступает. Вы не видите дорогу, вы не видите будущее, вы не видите завтра. Вы не... Все плохо, как будто все темнота окружает вас. В это время усталости, духовная усталость. Но Библия говорит, что слово – это есть светильник. Ноги моей. Когда ты будешь пребывать в слове, когда ты будешь считать слово, ты видишь, что свет приходит там, где была темнота. Допустим, может быть, бизнесмен, и ты не знаешь, что делать следующее. Ты устал, ты уже искал все способы, ничего не нашлось. Но когда ты начинаешь пребывать в слове, там, где все было темно раньше, там, где все было невозможно, ты видишь, что свет какой-то начинает сиять. Так ясно все становится. И ты говоришь, так просто, а я не знал. Это не так просто, но это потому что ты включишь свет. И когда свет включен, ты не столкнешься, и ты не упадешь. Ты можешь видеть ясно сейчас. И он говорит, ибо слово твое, светильник ногей моей, и свет стези моей. Почему это необходимо? Время усталости, есть время неопределенности. Время, когда нерешимости. Время, когда вы точно не знаете, что будет и что происходит. Время, когда вам тяжело различать зло от добра. Время, когда вы просто делаете вещи автоматически, механически уже служите Богу. Но когда свет приходит, все меняется. Это неправда ли, что когда включили эти света, было приятно, неправда? Когда, если выключили, сейчас, вы видите разницу. Видите? И то же самое в духовном мире. И ваша жизнь нуждается в свете. Ваши стези, ваши жизненные стези, ваши направления, ваше призвание. Это о чем мы говорили. Что именно призвание ваше, которое Бог имеет для вас, это стеза, это есть ваша стеза жизненная, дорога жизненная. И эта дорога будет быть покрытая, если у вас не будет достаточно света. Потому что дорога, которая ведет вас к могуществу, к великому, чтобы она продолжала быть ясна для вас. Вам надо именно свет Слова Божьего, чтобы просветить вас. Видите, есть многие люди, которые знали о том, что они были призваны к этому делу. Они знали, что они должны эту вещь делать. А потом они делают до половины. И уже начинают говорить, я уже не знаю, а я думал, что Бог не сказал так, а я думал, что так и должно быть, но теперь я уже сомневаюсь. Что это такое? Это усталость пришла духовно. Что вам надо делать в это время? Обратиться к Слову. И больше, чем когда-то, начните исследовать Писание. Начните исследовать Писание. И вы видите, как огромный свет появится, и вы будете просто видеть дорогу, и вы будете знать, как идти и что делать. Аллилуйя. И еще один способ, как мы с вами можем обновляться в силе. Это интересно, но это правда. Это через пост. Пост. Я сам убедился в этом, что это очень помогает. Если вы видите, что время приходит, когда вы уже становитесь безразличны к греху, или вы уже, ваша плоть уже, то есть вещи, которые, когда вы только что покаялись, вы не могли делать, теперь вы уже делаете спокойно. Вещи, которые вы не могли терпеть раньше, теперь вы терпите это без проблем, ничего, пускай. Вы видите, что вы уже не так чувствительны к Духу Святому, как раньше. Или вы замечаете, что ваш дух уже не так горячий, как раньше. Вы замечаете, что ваш огонь уже евангелизировать других, как вы делали раньше, на трамвай, метро, где вы свидетельствовали людям. Но сейчас, знаете, когда кто-то приходит к вам, что свидетельствуем, еле это делаете, даже с трудом это уже делаете. Это значит, ваш духовный человек устал. Это значит, вы больной духовно. Что вам надо делать в это время? Вам надо либо уединяться с Богом, молиться, и в это время молитвы, если возможно, чтобы вы даже еще добавили пост. И просто видите спасти. Видите, обычно, когда человек постится, плоть и дьявол будет давить на вас, чтобы вы либо не начали, либо чтобы вы не закончили. Может быть, вы планировали поститься 7 дней или 3 дня, и на второй день, так вам станет тяжело, на третий день так станет тяжело. И дьявол станет все возможно остановить вас. Почему? Потому что он боится. Он знает, что если вы закончите 7-дневный пост, он знает, что горе ему. И поэтому он не хочет. Но вы это знаете, что даже Иисус это делал. Аминь.
И мне должны бояться такие вещи. Мы должны просто видеть это как еще один способ обновляться в силе и заводить нашего духовного человека еще раз. Но Бог не заинтересован, чтобы мы были в положении усталости, чтобы мы были в положении изнемогавши, чтобы мы были в положении беспомощных. Бог хочет, чтобы мы всегда были в огне, чтобы мы всегда горели, и чтобы мы всегда были максимум для Бога. Амин. Надо обновляться в силе, и обновление в силе – это очень необходимо для каждого верующего. Вы видите, допустим, недавно, позавчера, это я сказал вам вчера, что у меня болело живот очень сильно. И когда я разговаривал с одним из наших братьев, он врач, он мне говорил: пастор, ты не заметил, может быть, ты слишком много работал. А я не заметил. Видите, бывают такие моменты в жизни, когда я думал, что это просто нормально, вы не замечаете за собой. Хотя это я только что проповедовал в предыдущее воскресенье о том, что нужно отдыхать. Но я забыл, что я даже не отдыхал. Вот. Что случилось? Дело в том, что у нас есть библейская школа, и в прошлой неделе это я должен проповедовать там. А как раз в этой неделе я начал поститься с понедельника. И когда вы поститесь, конечно, у вас физическая сила меньше. И помимо этого, я проповедовал по 3 часа с утра в библейской школе, а потом с 2 в офисе я принимал людей, а потом с вечером я проповедовал в церкви. С 9 до 9 я занят полностью. И еще, без поста это нормально, или без длинного поста. Первый день, второй день, третий, четвертый, ничего я не чувствовал прямо, действительно. Но на 5-й день я еще продел этот режим. То есть 3 часа проповеди в школе, после обеда прием людей, посетителей в офисе, а потом вечера с 7 до 9 или до 10 иногда здесь на проповеди. И что-то случилось со мной. Я говорю: Господи, исцели меня. А Он не исцеляет. Я нарушил режим. Но, короче, Он исцелил, короче. Он милует. Но в такое время, почему я это говорю? Дело в том, что иногда мы можем сами навлечь на себе усталость. Если мы будем нарушать Божий порядок, автоматически усталость придет на нас. И когда у меня это было, я просто всю ночь молился, говорю: Господь, прости меня, Господь. И Господь обновляет силу. Теперь я не чувствую, что Бог освободил полностью. Аллилуйя. Но вы не должны повторять ошибку вашего пастора. Вы должны учиться в хороших примерах. Аллилуйя. То есть, но есть выход. Если даже вы поймите себя в такой ситуации в любое время, что вы устаете, или вы просто обнаружите, что вы не знаете, что с вами происходит, это, наверное, духовная усталость. И вам в это время надо срочное обновление в силе. Давайте вернемся к Исаии. Насчет поста, вы можете читать от Луки, 4 глава. Я просто думаю, что вы уже знаете, что там. В 1 стихе там Библия говорит: Иисус, возвращая из Иордана после его крещения, пошел на пустыне, где он был искушаемым дьяволом. Правда? Это от Луки, 4 глава, 1 стих. То есть Библия говорит, что Иисус, исполнивший Духом Святым, пошел в пустыню, был водимым Духом Святым в пустыню. Он был исполненным Духом и был водимым. Давайте откроем Евангелие от Луки сначала, извините, а потом вернемся к Исаии. Евангелие от Луки, 4 глава, 1 стих. Иисус, исполненный Духа Святого, возвратился от Иордана и поведен был Духом в пустыне. Так? Это понятно? Он был поведен Духом в пустыню. Что он делал в пустыне? Что он делал в пустыне? Молился, и что он делал еще? И постился. Молился, и постился. Окей. Теперь, давайте будем читать 14 стих. 14 стих. И возвратился Иисус в силе Духа в Галилею, и разнеслась молва о нем по всей окрестности страны. Заметьте себе, что в 1 стихе Библия говорит, что он пошел в пустыню, исполненный Духа Святого. Но когда он уже вернулся оттуда, после поста и после молитвы, Библия говорит: и возвратился Иисус в силе Духа. Он пошел исполненный, но он вернулся в силе Духа. Теперь после поста по-любому вы будете обновлены в силе. Амин. Теперь давайте вернемся к Исаии. 40 стих. 29 стиха. 40 стих. 40 глава. 29 стиха, 40 глава. Он дает утомленному силу. Если ты утомленный сегодня, у тебя будет возможность призывать его, чтобы он тебе дал силу.
Onda yototomleonom silu, a istemogavshimo, daruet crepos. Yesterday istemogali sivonia, shemta, takim tazayatium, sivonia, smotriti na vasheva gospoda. Потому что вам даст крепость. 30 стих. Утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают. Знаете, если все люди вокруг тебя, люди, которые более сильнее, чем ты, люди, которые более способнее, чем ты, люди, которые более могущественные, более духовные, чем ты, если они все падают, если ничего у них не получается, но потому что ты обновляешь свою силу, ты всегда будешь выглядеть свежей. Поэтому не смотри на того, кто падает. Не смотри на того, у кого что не получается. Не говори, потому что юноши падают. Поэтому я должен падать. Нет, ты не должен падать. Пускай юноши падают, но ты не должен падать. Пускай молодые ослабевают, но ты не должен ослабевать. Потому что ты знаешь Господа, который обновляет силу. Амин. Поэтому Библия говорит, это юноши могут падать, молодые могут ослабевать, но я буду обновляться в силе. Поэтому мы проповедуем об этом сегодня, обновление силы. Вот. Во время, когда юноши будут падать, когда юноши будут ослабевать, когда молодые будут падать, что будет с вами? Надеющийся на Господа, обновляться в силе. Обновляться в силе. Это значит, я буду еще сильнее. Если вы думаете, что я силен сегодня, то придете завтра, вы меня увидите более сильнее. Амин. Это то, что это обозначает. Ибо надеющийся на Господа обновляться в силе. Поднимут крылья. Поднимут крылья. Как орлы. Вы знаете, как орлы? Это значит, вы будете летать высоко. У вас возможности не будут уменьшаться, они будут увеличиваться. Вы не будете, когда вы обновляете в силе, вам не придется, как это, стараться или бороться. Вы знаете, я вам скажу, что какое-то качество орлы. Орлы обычно, чтобы подняться, когда они летают, когда они летают, им надо тогда двигать это самое, крылья. Но когда они доходят до определенной степени скорости в воздухе, они уже так не делают. Они просто парят так. Идут. Если вы обновляете в духе, если вы знаете секреты тайны уединения с Богом, вы постоянно, и не ждите, пока вы не устанетесь. Постоянно обновляйте свою силу. В уединенной молитве. Обновляйте свою силу в посте. Обновляйте свою силу в слове. И вы увидите, что это будет просто плавно так. Вы будете паривать. Пари. И таким образом вы будете просто лететь. Вам не надо уже будет бороться. Вам просто надо... Вам надо просто оставить ваши крылья. И сам воздух уже вас несет. Вам будет легко, люди, все остальные люди будут говорить, а почему мы пытаемся, а он такой спокойный, а все у него получается. Потому что вы обновляетесь в духе. Надеющийся на Господа, обновляться в силе, поднимут крылья, как орлы. Теперь вы понимаете, что это значит поднимут крылья, как орлы? Потому что тоже, как орлы, время он поднимает крылья. Потому что вы своевременно надеялись на Бога, вы ждали его, вы обновляли свою силу, время уже пришло поднять только крылья. Просто поднимите крылья и все. Аллилуйя. Поднимут крылья, как орлы. Потекут. На английском это называется побегут и не устанут. Побегут, я думаю, что это более правильно здесь. Потому что устанут, это, наверное, не потекут, а побегут, наверное. Потекут и не устанут, пойдут и не утопятся. Если вы будете постоянно обновлять свои силы, вам тогда не надо уставать. Вы здесь? Если вы будете постоянно обновлять свои силы, значит, не ожидайте усталости. Вы будете всегда свежие. Я не знаю, в каком состоянии вы находитесь сейчас, на работе, в семье. Может быть, с этим мужем, вы скажете, сколько можно? С этими детьми, сколько можно? С этой той же самой женой, сколько можно? Но вы можете обновляться в силе сегодня. Может быть, на работе. Вы скажете, сколько борюсь, бьюсь, и не толку.
Но вы можете надеяться на Господа, сегодня и обновляться в силе. Просто полагаться на Него. Моя в личной жизни ничего абсолютно не получается. Вы можете призывать Господа, что Господь обнови мои силы. Я буду надеяться на Тебя, я буду надеяться на Тебя в слове, я буду надеяться на Тебя в молитве, я буду надеяться на Тебя